Что отбор был достаточно суровым, многоступенчатым. Одним из условий, кстати, назначения, помимо многочисленных собеседований, тестов, психологических, IQ и прочих, каждого кандидата при назначении, перед тем, как представить к назначению, вывозили в свой район, на который он планировался назначиться. Собиралась громада и кандидат представлял себя этой громаде, и громада говорила, хочет она видеть этого кандидата и не, или не хочет. Это к тому о том, как нам, нам навязывают Стоянова. Вопросов о том, что этот человек не имеет права занимать должность, он даже не стоит, все здесь это понимают. Это вопрос безусловный. У меня другой вопрос. Скажите, пожалуйста, когда мы говорим, что вся судебная система прогнила, Вся прокурорская система прогнила, вся милицейская система прогнила. Простой пример. Назначили Стоянова, да? Скажите, пожалуйста, сколько работников прокуратуры Одесской области или Украины положили заявление на стол в знак несогласия с этим назначением? Ноль. Это о чем говорит? Что ни один прокурор, ни один прокурорский работник не счел возможным не работать с этим человеком. Их все устраивает. Это снова договорники, это снова Решалова, это снова Наперский. То же самое. Нам говорят, идите в суд, оспаривайте. Зачем? Чтобы вот эти, которые бегают по крышам, говорили нам, что мы правы или не правы. Буран хорошо уже показал, какая у нас система судебная. Она насквозь прогнившая. Поэтому, когда мы говорим о том, и когда Михаил Николаевич говорит о том, что вся прокурорская система должна быть заменена, вся судебная система должна быть заменена, и не так, как это сделал Пшокин, Потому что Шокин или Пшонка это Пшокин. Мы имеем одного прокурора. То, что там меняются лица, но эти седые, такие умудренные седовласы, они не меняются. Они не меняют систему абсолютно. Систему можем поменять только мы. Только когда мы собираемся. Я сегодня, когда пришел сюда, я вспомнил 3 марта 2014 года. Тогда я ехал с работы, мой друг Саша Одижный, Одесситы его знают. Это, наверное, пожалуй, один из самых, один, наверное, может, единственный честный милиционер в городе Одессе да и всей Одесской области, который не прошел аттестацию, потому что он был не патриотичен. Потому что это была большая Представ... Представляете себе человек, который был в АТО, который возглавлял шторм, который на плечах вынес своего побратима, сказали он не патриотичный. Вот такая у нас аттестация да? у Так вот он мне позвонил памяти, 3, -3 а? марта Он мне позвонил и сказал, что здесь 2014 -го года да, Что-то у нас накладки какие-то Он мне позвонил и сказал, а что, что вокруг повар... Администрации собирается а? на, э, Много людей и уже вывесили а? этот Аквафреш Я приехал с работы и там собралось Назал, очень много обряд, людей потому, что Стояли вот точно ворот. так же, как здесь мы сейчас стоят Стояли и... обычные Одесситы, стояли женщины Стояли с детьми, вот это кстати мой сын вот я сюда пришел, в том числе из-за него. И 3 марта 2014 года я пришел, в том числе из-за него. А против нас стояли э, космонавты, так называемые. Хорошо экипированные ребята в шлемах, с битами, с ножами. И висел э, российский флаг на здании облгосадминистрации. Мы долго стояли, было огромное противостояние знаете, ситуация уже могла выходить из-под контроля. Пришел, кстати, мой коллега Виталий Свечинский, он один из немногих глав администрации, который был, активно участвовал в самообороне Майдана. И тогда они привели, так скажем, свое боевое крыло, которое боевым можно назвать условно, потому что у них были обычные деревянные щиты и просто талки какие-то, которые стали против, между нами и вот этими вооруженными бандитами. И только после этого сняли этот аквафреш. Так вот, я считаю, что вот сегодня, собравшись здесь, вот так же, как мы сегодня собрались, мы можем снять этого, это позорище Стоянова. Вот, глядя вам в глаза, я могу сказать следующее, что вот точно, вот я пошел на государственную службу, я никогда не работал на государственной службе, потому что я знал, что это коррумпированная система, что там берут взятки, что там нет порядочных людей. Туда я пошел только потому, что в Одессу приехал Михаил Саакашвили. Михаил Саакашвили для нас это большой шанс. И вот опять же, мы говорим прокуроры, никто не сказал. Скажите, а сколько политиков одесских сказали, что они не согласны с назначением Стоянова? Из обл. администрации, из гор. администрации. Нет. Что я еще в заключение хочу сказать? Большое спасибо, что вы здесь пришли, сюда пришли. Сейчас сюда едет Михаил Саакашвили. Я думаю, он... Да, ну и я передам микрофон следующему. Спасибо. Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! Витаю тебя, Одесский Майдан. Я очень рада, что мы сегодня собрались. Я знаю, что мы... Ми... І знала, була абсолютно переконана в тому, що ми сьогодні будемо тут і що ми не дамо Стоянову зайти. Ми бачимо, що е, Міністерство юстиції вже відреагувало. Так, ми побачимо, як відреагує далі, які будуть подальші кроки. Ми доводили протягом року на майдані кожного дня вечором, при різній погоді, доводила те, що Одеса це Україна, Одеса це. Україна. Одеса це гарне українське місто. Це європейське українське місто, де живе дуже багато різних національностей, але вони поважають Україну, вони поважають наші традиції, вони розвивають свої традиції, і в тому Одеса є дуже гарною і в тому Одеса є дуже сильною. І сьогодні, коли знову, знову є загроза, загроза реваншу. Регіоналів, бандитизму в нашому місті, ми кажемо, що ми не пустимо бандитизм в Одесу. Ми кажемо, що ми станемо і вийдемо всі пліч обліч, і не допустимо цього реваншу. Ми знаємо, що тільки разом ми можемо бути сильними. Ми це доказували неодноразово. І... Геть банду геть Банду! Геть банду. Ми будемо стояти і не дивлячись на те, що сьогодні нас пробують розсварити, не дивлячись на те, що євромайданівці е, поділилися на різні групи, але від того ми не стали менше українцями, правда? Ми Патріоти, ми сильні, ми єдині, і ми знаємо. Мені дуже шкода, що ми об'єднуємося тільки тоді, коли нам є якась загроза. Ми мали би об'єднуватися тоді, коли ми. Е Заради чогось доброго, заради роботи в Україні, заради того, щоб продовжувати і допомагати з реформами. Але поки що так виходить, що наша влада чомусь випробовує наше терпіння. Зараз сюди прийде Михайло Саакашвілі. протягом усього часу, поки він. Е... Тут знаходиться в Одесі. Ви бачите, скільки перепон на його шляху, скільки Київ не дає можливості розвиватися і розвинути нашу Одеську область. Ми мали показати найкращий результат за нами. Спостерігає і спостерігав весь світ. І... Весь світ бачить, наскільки важко даються ці реформи і впровадження чогось нового, тому що Київ не готовий до цього, наші бандити не готові піти, наші олігархи не готові віддати свої гроші. Тому ми сьогодні тут, тому ми сьогодні сильні, тому ми докажемо, що разом ми сила, разом ми сила. І я бачу вже Михайла Сакашвілі, який до нас приїхав. Давайте привітаємо його, голова Одеської обласної державної адміністрації Михайло Сакашвілі, людина, яка є. Рупором нашим людина за якозаради яку ми можемо підтримувати, об'єднатися навколо якої і допомогти, тому що ми розуміємо, що більше того, що було до революції, не буде. Тому що ми маємо героїв Небесної Сотні. Ми маємо війну, яка нам не дає права забути. Що ми мусимо бути сильними? Мусимо бути сильними, як ніколи. Мусимо продовжувати боротьбу нашу. Михайло Саакашвілі, вітаємо! Нікуди, ми зараз будемо йти всі разом колоною до прокуратури. Ми не підемо завтра. Ми сьогодні вечором залишаємося біля прокуратури і чекаємо реакції влади. Ми чекаємо і ми не підемо поки не доб'ємося того, заради чого ми зібралися. Завтра о 8 годині ранку, максимальний збір біля. Прокуратури на вулиці Пушкінській. Я запрошую вас усіх долучитися до цієї акції і підтримати нас. Переносимо з собою прапори, гарний настрій і все інше, що ви вважаєте за потрібне. Автографу про Дякую. Я поздороваю.

во-первых, приветствовать. Я тут, как вы знаете, никто особенно эти акции не организует, помимо спонтанных реакций на Фейсбуке. И они возникают не только, и об этом говорят люди не только по Одессе, но и по всей Украине. А, сегодня у меня запланирована встреча Вечером с президентом Украины я буду говорить там на эту тему. Я хочу вам тоже сообщить об этом и о которые нас слушают. И э, мы должны понимать, что тут не идет речь о конкретно отдельно взятом прокуроре, хоть и очень коррумпированном, человека, который пришел просто делать деньги. И за счет вас, за счет нас, за счет всей грабады, Тут не идет речь только об о конкретном каком-то перемещении, там снятии, допустим, с лидзе а идет то, что идет наступление реакции по всему фронту. То, что по приказу и по указанию Кивалова, на которого с возбудил уголовные дела, снимают прокурора области, а потом Кивалова устраивает праздник. Потом привозят известного регионала, известного коррупционера, этого Стоянова, у которого много ресторанов, у которого много имущества, у которого, конечно, все оформлено на талантливую жену, которая, у которой вдруг прорезался талант к бизнесу. Да. И этот человек не только не должен сидеть в прокуратуре, он просто должен сидеть. И поэтому... И проблема такая. Сначала после Майдана их не посадили. Затем они вернулись обратно в кабинеты. Завтра они всех вас посадят. Завтра они всех вас опять ограбят. Завтра они все, на всех вас опять будут наступать. Потому что когда зло не приканчивается, зло возвращается и заканчивает и приканчивает нас. Поэтому мы должны... Поэтому то, что вы делаете, то, что постоянно эти акции организуются, это только самое начало. Я думаю, что в Украине в Украине гораздо больше, огромное количество, абсолютное большинство порядочных, честных, трудолюбивых, талантливых людей. А в Одессе самое большое количество талантливых, трудолюбивых, порядочных людей, которые я где-либо видел в мире концентрации на один город. Пусть никто не говорит, что Одесса город... Они так представляют, что Одесса город, может быть, не такой, там тут много жуликов, сюда надо прислать жуликов. Мы им покажем, где место жуликам. И кого прислали, да-да, надо обратно кого еще раз попытаются навязать, надо выкинуть отсюда просто пинком зад. Потому что тут речь не идет а просто о просто каких-то, еще раз говорю, перемещениях. Тут принципиальнейший вопрос. Есть ли у нас общество, есть ли у нас достоинство, и сколько раз можно отвечать на этот вопрос утвердительно? И сколько раз они могут про это забывать? Те, которые принимают решения. Поэтому я сегодня я пришел просто сообщить, что вечером встречаюсь с президентом Украины. Я буду очень категорично, принципиально ставить не просто вопрос Стоянова. Как на Перстке, можно его там взять, потом убрать, потом кого-то еще другого Стоянова привезти. Нет. Это даже может быть не самый главный вопрос. Главный вопрос, что надо иметь действительно радикальные изменения. Действительно радикальное улучшение. Действительно пойти навстречу людям. Начать наконец-то слушать людей. Выйти из договорников, выйти из между собойчиков, выйти из клановых хик. За спинами народа. Сейчас все, сейчас все делится между всеми и всем все достанется, кроме общей стой народа Украины. И они во всех этих междусобойчиках есть только один лишний. Это общество и народа Украины. Так вот, народ Украины должен нам указать на свое место. Я думаю, что это начинается с Одессы, но это, конечно, не заканчивается в Одессе. Мы закончим их и в Одессе, но главная борьба, главная линия борьбы проходит и в Киеве, и в Днепре, и во Львове, и в других местах Украины, но здесь мы не дадим этому флагу опуститься. Украинский флаг, который гордо реет в Одессе, и всегда будет так гордо здесь представлять этот город и эту область наконец-то победит. Еще раз спасибо большое, что вы собрались. Я, я вчера у меня был бандита, что ему советуют. Солик, терпение, подожди. Люди устанут, руки опустятся, разойдутся, слюбится, стерпится или стерпится, слюбится, как это там. И все, и все будет хорошо. Не стерпится и не слюбится. Никогда. Как бы их не любили, так никогда не полюбим. Насильно миром не будешь. Греть коррупцию. Надо их надо со стыдом и надо двигаться вперед. Надо открывать возможности новым людям, новым порядочным людям. Их больше, чем достаточно в Украине. Спасибо большое, что собрались еще раз. Я не мог не прийти, правда. Я... Я вчера сказал каким-то моим друзьям, что меня не будет сегодня в Одессе, но поскольку я перенес встречу, то у меня сердце не выдержало и побежало. Еще раз говорю, мне очень приятно в этот светлый день видеть ваши светлые лица. Спасибо за все, что вы делаете. Слава Украине! Друзья, мы не расходимся! Сейчас... Да, я... Сейчас у нас еще несколько человек хотят сказать слово, но мы идем маршем, мы идем маршем, до Екатерининской. По Екатерининской мы идем. До Бунина. По Бунину мы поворачиваем. До Пушкинской. От а Пушкинской, по Пушкинской, до прокуратуры. Итак, Екатерининская, Бунина, Пушкинская. Позавтра.